Здравствуйте, друзья! Мальтийский проект России. Благодарю всех, кто подписался на мой канал и смотрит мои видео. Ссылка на статью в описании. Автор Михаил Дионов. Мальтийский проект – одна из самых выдающихся авантюр в русской истории. Увы, не сохранилось никаких документов, но все косвенные свидетельства говорят о том, что он существовал. Мы попытаемся реконструировать идеи и замыслы, которые завладели умами русской элиты в конце 18 столетия. Будем думать по-императорски. Размышления императора. Взойдя на престол, Павел I задумался, как помочь России расширить свою зону влияния и занять более значимое место в мировой политике. Для этого не хватало совсем немного – возможности проецировать русскую военную и политическую мощь на весь европейский континент. Но шансы для расширения русской сферы влияния в конце 18 века были невелики. Для следующего шага требовалась либо победоносная общеевропейская война, крайне рискованное предприятие, либо возможность контролировать европейскую торговлю, а также быстро доставлять войска к границам других государств. С военной точки зрения империи был нужен сильный флот. Он мог не только обеспечивать военное присутствие в нужном месте карты, но и дать средства для контроля над морской торговлей. Однако, само по себе, создание мощного флота казалось для России делом бессмысленным. Наши корабли были заперты в ограниченных акваториях Балтики и Черного моря. Выход оттуда зависел от других государств и мог быть легко ограничен или вовсе закрыт. Политическая сторона дела требовала активного проникновения русской правящей династии и русской аристократии в целом в европейскую элиту. И Павел пришел в итоге к крайне оригинальному, отчасти парадоксальному и весьма авантюрному плану. К сожалению, история не донесла до нас письменного описания этого плана, но его очертания угадываются в решениях императора и проводимой им политике. Начало Мальтийского проекта. Мальтийский орден выглядел крайне перспективным партнером. С Российской империей его сближали общие враги – Османская империя, мусульманские пираты и работорговцы. Конечно, силы ордена к тому времени уже не были столь значительными, но получив Мальту для создания военной морской базы, Россия смогла бы разместить там эскадру, достаточную для того, чтобы парализовать действия любой другой великой морской державы, включая Великобританию, которая хотя и располагала огромным флотом, но в силу специфики своей колониальной империи была вынуждена держать свои морские силы разбросанными по всему миру. Павел уделял огромное внимание русскому военному флоту, считая, что реализация его грандиозных планов невозможна без наличия достаточного числа хороших кораблей и обученных экипажей. Морской бюджет и число кораблей были существенно увеличены, в расходовании средств наведен строгий порядок. В 1798 году император утвердил план развития флота, предполагавший постройку 60 линейных кораблей. В то время как крупнейший в мире британский флот перед французской революцией имел в своем составе менее 100 линейных кораблей. Контакты с мальтийскими рыцарями Россия к тому времени налаживала уже почти 100 лет, и к моменту воцарения Павла I приобрела в ордене значительное влияние. С началом правления Павла I было решено сделать следующий шаг и внедрить древнейший рыцарский орден Европы в русское государство. Чтобы осознать весь масштаб, представьте, что нынешняя Россия получает контроль одновременно над Бильдербургским клубом, Богемским клубом, обществом Opus Dei и начинает с их помощью активно оказывать влияние на всю мировую элиту. Неплохо? Павел I заключил конвенцию об установлении сего ордена в России, и пребывание Мальтийского ордена на землях Российской империи получило официальное оформление. Подданным русского императора открылся путь к членству в ордене. Для начала решение касалось только католиков, но это был лишь первый шаг. Кроме того, орден ставился в почти полную финансовую зависимость от русских имений и субсидий, что превращало мальтийцев в контролируемую империей международную структуру. А затем началась история в духе авантюрных романов. Текст конвенции было поручено отвести польскому кавалеру ордена Рачинскому,
Однако по пути в Мальту в городе Анкона его задерживают французы, конфискуют дипломатическую почту и передают документы Наполеону. Бонапарт, понимая всю важность сделки, отправляет текст конвенции в Париж, где директория решает опубликовать договор, чтобы раскрыть тайные планы русского правительства. Французские газеты начинают яростную антирусскую кампанию, обвиняя Павла в желании захватить Мальту. Великий магистр де Роган, узнав об этой публикации, умирает от нервного потрясения, и конвенцию подписывает уже новый великий магистр Фердинанд фон Гомпеш. Русский приорат. Первый шаг был сделан. Мальтийцы провозгласили императора Павла протекторатом ордена. Церемониал был организован с особой пышностью. Кареты делегации ордена следовали по Санкт-Петербургу среди выстроенных рядами гвардейских полков. Император принял знаки ордена, после чего по средневековому церемониалу тройным касанием шпагой посвятил в рыцари своего сына и наследника Александра. Следующим шагом стало подписание протокола о создании отдельного приорства для русской знати греческого исповедания. Фактически это была заявка на постепенный переход к численному доминированию русских дворян среди рыцарей ордена. В Петербурге новости с Мальты встретили с огромным энтузиазмом. Множество русских дворян изъявляли желание присоединиться к ордену. Великим приором католической церкви мальтийцев России стал принц Луи Жозеф де Конде, представитель младшей ветви бурбонов, которые теперь находились на службе российского императора. Летом того же года императору подали секретный меморандум иоаннитов, где описывался план объединения вокруг ордена тех, кого сейчас называли бы лидерами общественного мнения. Это помогло бы установить в Европе новый порядок, основанный на традициях, иерархии и легитимности. В условиях распространения революционных идей это означало реализацию плана императора Павла по сплочению вокруг него всех сил европейской аристократии и дальнейшее использование их в интересах России. Параллельно Россия сблизилась с Османской империей. Русскому флоту открылся путь в Средиземное море. Падение Мальты. В этот момент, однако, Франция нанесла ответный удар. Войска Наполеона, следуя в Египет, захватили Мальту и заставили великого магистра подписать договор о передаче суверенитета над островом Французской республике. Орден фактически распускался, а фон Гомпешу пообещали компенсацию в виде пенсии и выделения суверенного княжества, которым он бы правил, сохраняя титул князя. Впрочем, французы его нагло обманули. Никакой компенсации бывший великий магистр не дождался и вскоре умер во Франции. Это сильно изменило планы Павла I. Члены ордена в России немедленно отреагировали на агрессию, созвав совещание, на котором низложили Фердинанда фон Гомпеша и попросили Павла I принять титул и корону великого магистра. Фон Гомпеш отправил министру ордена письмо, в котором попытался обвинить рыцарей иоаннитов в трусости, что якобы и привело к сдаче острова и крепости. Это письмо вызвало взрыв негодования среди рыцарей. Копию документа доставили Павлу I. Орден составил комиссию, которая, проведя расследование, обвинила фон Гомпеша в глупейшей беспечности. Судьба ордена была отдана в руки его протектората, русского императора Павла I. Корона великого магистра. Для сохранения ордена оставалось лишь оформить передачу власти. Была организована петиция от рыцарей ордена с просьбой к Павлу принять титул и корону великого магистра. Павел I 2 недели размышлял над предложением рыцарей и принял решение, опубликовав официальное заявление о взятии ордена в высочайшее управление. На очередном заседании капитула Российского Великого Приорства рыцари сделали последний шаг и провозгласили императора Павла великим магистром Мальтийского ордена. Остров Мальта стал губернией Российской империи. В титул императора были включены слова «Великий магистр Державного ордена святого Иоанна Иерусалимского», а российский герб получил дополнение в виде мальтийского креста на груди двуглавого орла. Помимо ордена для дворян, император установил особый мальтийский крест.
которым могли награждаться простые солдаты. Кавалергарды стали гвардией великого магистра. Забытая история. Осенью 1798 года английский флот начал блокаду Мальты. Павел I приказал командующему Средиземноморской эскадрой адмиралу Ушакову действовать совместно с англичанами и освободить владения ордена. В октябре следующего года адмирал Нельсон отправил Павлу I письмо, в котором сообщил о назначении временного коменданта Мальты, пока император не пришлет на остров постоянного. Однако в это же время англичане приняли тайное решение не отдавать остров русским, поскольку хотели завладеть столь удобной военно-морской базой. Отказ вернуть Мальту привел к разрыву дипломатических отношений между Россией и Англией. Недолгое правление императора Павла I не позволило России получить все выгоды от присоединения к Мальтийскому ордену. В 1801 году император был предан своими приближенными и убит в собственном дворце. Его наследник Александр I, нуждающийся в союзнике против Франции, не стал ссориться с Великобританией и не принял титул великого магистра. Что же стало с орденом? Воспользовавшись тем, что место великого магистра стало вакантным, новый папа Пий VII отдал титул бывшему главнокомандующему флота ордена Джованни Баттиста Томмази. Связь ордена с Россией прервалась. В 1817 году Александр I объявил русскую ветвь ордена более несуществующей. Новый Мальтийский орден, воссозданный католиками в 1803 году, по сей день является одной из самых могущественных теневых структур, влияющих на мировую политику. О том, что когда-то Мальта была российской губернией, там предпочитают не вспоминать. Но кто знает, как повернулась бы вся европейская история, проживи Павел чуть дольше. Автор Михаил Дюнов. Поделитесь моим видео в соцсетях с родными, друзьями и знакомыми. Люди имеют право знать все точки зрения. Всем спасибо за внимание. Буду рад вас видеть на своем канале снова.